привіт! Ще раз життя стає яскравішим і цікавішим разом з кавою на кафе «Три в одному», а також з рубрикою «Fashion Icon». Як завжди, Дар'я Шаповалова, Авдій. А, сьогодні у нас дуже цікава тема. А, ви знаєте, що десь вже декілька років тому всіх захлеснула екологічна тема, правильне харчування, всі складають гроші на екоавтомобіль. І також ця тема не оминула світ моди, про який ми завжди говоримо. І це дуже важливо, оскільки мода напряму зв'язана з потребленням товарів. І не случайно ви бачите таку прекрасну композицію на сьогодні в студії. Ми спеціально її чтобы еще лучше проиллюстрировать Все нашу правильнее. сегодняшнюю тему и что я могу сказать то что в моде постоянно возвращается к эко тематике очень часто модные журналы посвящают целые номера uh -huh. они называются какие-нибудь green issues или eco issues и так далее и пионером эко направления в моде такого эко движения скажем так является Стелла Маккартни uh -huh. это дочь великого музыканта Пола Маккартни он был вегетарианцем его жена тоже и своих детей они воспитывали таким же образом uh -huh. конечно Стелла Наверное, никогда бы в жизни не пришло в голову идея сделать какие-нибудь кожаные ботинки или, не знаю, кожаную куртку. Она всегда с самого начала своей карьеры была пионером как раз эко-направления. Я думаю, если бы не она, в моде так активно не обращали внимания на эко-тематику, mm -hmm. потому что все равно Стелла не очень влиятельный дизайнер. Mm -hmm. Те дизайнеры, которые решили работать в эко ну как бы вот в этом направлении, они должны настроиться на то, что у них будет минимум продаж. Потому что mm -hmm. чем меньше продаж, тем лучше. Mm -hmm. Ну, соответственно, да, потому что мы все равно покупаем намного больше, чем мы можем носить. И там каждый раз э, куча стоков и всего остального остается. Поэтому... Я думаю, это всегда прекрасно, когда дизайнеры могут дать вторую жизнь своей одежде, например, как-то передумать свои коллекции, которые были когда-то созданы, не продались и так далее, и так далее. А вариантов масса. Uh -huh. И я думаю, что намного лучше нам об этом сегодня расскажет наш гость. Так, у нас в Украине тоже есть представники этого руху, можно так сказать. Эко-фэшн. <laughs> и это владелица и основатель бутика Good Fashion Наталья Исупова. Ну що ж, до нас приєдналася Наталія Юсупова. Вітаємо в нашій студії. От, наприклад, я зараз тримаю в руках запрошення на вашу вечірку, і тут написано: «Принеси з собою на яка чекпатія діжду, котрою ти не носиш, а дай її другому, дай їй вторую життю. Це що це саме на цій вечірці відбувалося? Чи це такий слоган by Fashion»? Uh, на самом деле эта идея пришла с севера Европы uh, от шведов. Они очень uh, много думают об экологии, у них для этого больше времени, плохая погода, наверное. Mm -hmm. И вообще, в принципе, они тоже сделали очень большой вклад в развитие экофешона. И эта идея пришла именно оттуда года три назад в Киев приехала выставка Экошик, так она и называлась. Mm -hmm. uh, шведы рассказывали о том, как можно моду сделать экологичной. И uh, там рассказывалось uh, о многих способах, способах и один из них был такой, что люди приходят на вечеринки, приносят с собой вещи, которые они не носят, а таких много, потому что в период покупательского бума и консумеризма у нас забиты шкафы, носить нечего, и все женщины зна знают и знакомы mm -hmm. с этой мыслью, с этим состоянием. Вот, и они приносят ее просто вешают и кто-то другой может ее взять. И мне эта идея очень понравилась, тем более, что вечеринки, во-первых я люблю, во-вторых, <laughs> <laughs> во-вторых, надоело делать вечеринки просто так или проводить вечеринки mm -hmm. просто так, захотела сделать их еще с какой-то интересной идеей, и вот мы решили, э, тем, бо и тем более что э, э, суть моего магазина Goodbye Fashion комиссионного, она, в принципе, очень хорошо э, пер пересекается с этой идеей, потому что по сути ко мне приносят люди вещи, которые они не носят, mm -hmm. их покупают другие люди. И я подумала, что очень логично и гармонично будет э, выступить с такой инициативой проводить такие вечеринки регулярно. Uh -huh. И вот эта вот эта фраза, которую вы прочитали, это вот как бы суть суть ее э, настоящей. Вами, да, всех вечерок, uh -huh. экошекпати. То есть как билет, люди уже должны знать. пати значит, бери с собой какую-то вещь. Uh -huh. Вот и поэтому вот мы начали проводить уже там два года назад два раза в год. Мы приводим такие вечеринки. И вот эта последняя э, прошла на бессарабском рынке прямо среди арбузов, помидоров, э, uh -huh. э, капусты, картофеля. І людям, ну, Действительно получилось очень здорово, интересно и необычно. А як мають виглядати речі, які можна приносити на цю вечірку? Я думаю, это вообще любые вещи. Я помню, как Наташа когда-то приносила что-то. в Вот, очень хорошая. Да, да, Нет, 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 я знаю. кто. Я Ну, просто, ну, вот то, что ты не носишь. И Ты понимаешь, это должна быть хорошая вещь. Не просто речей, там, назбирав, я не знаю, там, бабуся. Це повинна бути речей речі, кого можна носити далі, просто друг життя. Просто ты її не носишь, так? Я называю это уважаемые вещи, какие-то, которые еще достойны внимания. другого человека. Просто в твоем шкафу они погибают угу. без угу. твоего участия. <звук> э, это коллекция Саша Коинская. Я ее обожаю. То есть он сделал ее, это летняя коллекция этого лета. Да, угу. и, и вот что он с ней сделал, это <плук> просто два движения ножницами. Угу. Вот. То есть он просто. И взял... Фломастер и фломастер. Все. Он взял свою одежду, которая у него была просто да. Это, ее. Э, На этот раз дизайнерам было предложено именно из своих старых коллекций то, что не пошло, не, ну, не продалось, они ему да, им дали вторую жизнь. Лилия mm -hmm. Литковская, как обычно, она перевернула вещь сверх с головы на, ну, с ног на голову. У mm -hmm. нее mm -hmm. там юбка стала блузой, Блуза юбкой. А, Саш, а, Ксения Марченко, она соединила вещи своей коллекции с винтажной вещью, ну то есть то, что mm -hmm. она любит. Саша вот так вот взял просто, no творчески поиздевался над своей вещью. Формат вечеринки, почему я на нем настаиваю? Потому что очень не хочется говорить на эту тему серьезно. Uh -huh. э очень получается неискренне и как-то так пафосно и поэтому uh -huh. вот мы придумали этот формат вечеринки то есть несерьезно мы общаемся на серьезную тему уже как только ты начинаешь э ну, говорить да, там, люди, там, люди боятся тезисы. люди сразу отворачиваются они думают ну, что я не сейчас непанатичный до да, да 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 это сразу на секту становится вот похожа. вот вот все а? думают что сейчас начнут кормить травой щупать твою одежду из чего она сделана заставлять носить рубище там в лесу ну какой-то ужас поэтому Ми збираємо приятну компанію, да, людей, які окунаються в атмосферу екології. Я ніколи не думав, що можна врубчиці Fashion Icon сказати goodbye fashion. <гум> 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 У нас сьогодні так все відбувається. Дякуємо за сьогоднішню нашу зустріч. Нас оцях була Наталія Ісупова, як завжди Дарія Шаповалова. А в діє це рубрика фешн-кон. Не знаємо, чи стане наша країна екологічніше після цього випуску, але я думаю, що ми вас думала, проінформували. Побачимось.